Духи, приветствую. Небо такое. Кусок синего неба. Красивый. Немножко дождик капает. И все время при этом кусок красивого синего неба над моей головой. Знаете, я сегодня словил вот очередной раз музыкальный поток, скинул, в сообщество коллектив под названием Seven Dust с композицией Holy Water, который буквально вот на днях вышел, клип, видеоработа. И вот очень сегодня резонирует у меня вот эта история внутри. Вообще команда из списка тех, которые часто называют таким словом английским underrated, когда недооцененные. Ребята на протяжении долгих лет уже делают свою музыку. Она немножечко своеобразная даже в контексте вот этих вот альтернативных стилей металлических или нью-металлических, так называемых. И многие вещи достаточно трудно бывает воспринимаются людьми. Не сказать, что я вот прям тоже большой фанат их творчества, но вот эта вещь, вы знаете, когда Вселенная действительно, по крайней мере, в моем случае всегда говорит вот музыкой, вот этими потоками. И уже вот сейчас тренировался на репите, там прогнал множество раз ее. И вот это одна из тех вещей, которые у меня вызывают, знаете, такие каскады образов. Знаете, как когда трейлер к фильму, допустим, или какой-то короткий такой ролик с такими сменяющимися кадрами, может быть, даже какая-то как видеоклип работа. И вот она передает некие вот такие насыщенные энергетические образы и моменты. Один из таких, наверное, самых ярких, назовем это, энергоинформационных коллажей. Вот это вот некая эпичность, вот это кино этого мира. Когда вот в моменте множество духов. Кто-то уже несколько осознавший себя, кто-то еще пока, возможно, сильно закрытыми глазами. Но вот этот зов и вот эта атмосфера и ощущения. И я вижу эти картинки, знаете, когда каждый из моих друзей, из наших друзей, на своем месте, там, где он находится, выходит из дома, чтобы пойти в лес и сесть в медитацию. Кто-то, знаете, садится в медитацию где-нибудь у себя в квартире, кто-то на берегу озера, кто-то находится в одной части света, кто-то, возможно, вообще за 1000 километров, накинув капюшон, выходим в пространство. Вроде бы люди, и при этом те самые духи, ходящие самыми разными тропами тысячи и тысячи лет. Мы с вами еще по капюшонисте многих капюшонов будем. Я люблю это дело. Ощущая момент. Я ощущаю моих друзей. Как
бывает действительно с завязанными глазами и по-настоящему разумом, не понимая, насколько вот в моменте может быть важно какое-то делание, какое-то действие, какая-то работа. Разум смыкает и не дает вот эту полноту проекции, но внутри этой работа, растворяясь в духе, ощущение того, что ты сейчас делаешь правильно. Какое бы ни было состояние, какое бы ни было настроение, есть работа, и ее нужно выполнять. У каждого она своя, и у всех она у нас с вами общая. Вот эти красивые кадры, когда вот эта магичность в воздухе, и ее чувствуют и вдыхают. Все мы с вами чувствуем и вдыхаем ее. И вот именно в эти моменты плетется тот самый узор, цветок жизни, как любит рисовать наш дорогой друг-практик. И вот есть цветок жизни каждого из нас, а все мы вместе составляем один такой сплетенный вместе единый цветок жизни. Тот самый узор, когда все связаны со всем, и все связаны с друг другом. И, возможно, иногда даже не зная о существовании разума пока кого-то в этом пространстве, в момент работы мы сливаемся и можем почувствовать наших соратников, наших друзей, наших попутчиков на этом бесконечном мистическом пути. Знаете, такой эпик. Вот эта вот композиция, она вот в себе несет пульсации больше этого мира, такого, да, Мидгарда и современности. Мы с вами привыкли в большей степени слушать сказки о давних временах, о мирах, которые, на самом деле для многих из нас ближе к сердцу и поприятнее, возможно, чем некоторые другие, более какого-то такого техногенного характера. Но вот эта история такая, как есть. Это история, которая плетется здесь и сейчас. Такая же сказка, участниками которой и мы с вами являемся. И кто знает, какие роли на самом деле каждый из нас исполняет в этой пьесе. Сколько с вами раз мы уже хаживали этими тропами, подобными или совсем иными. Сколько многие из нас когда-то, возможно, горели на кострах. Сколько миров пронизали и постоянно продолжают пронизывать наше сознание. Сколько процессов единовременно, неосознаваемые разумом, происходят в этот самый момент. Сколько еще нужно вспомнить и сколько еще от нас требуется сделать. Вроде бы обычные люди с большой степенью придурковатости,
А на самом деле кто? Мы. Я благодарю вас за внимание, духи. Хорошего времени суток.